мой Господь един». Да, человек может быть счастлив, лишь поручив себя милосердному Господу. Не поручив себя Ему, человек будет нуждаться во множестве богов, так как из-за содержательности своей натуры он нуждается во всем и связан со всем сущим. И он, замечая этого или нет, переживает и печалится из-за каждой вещи. Такое состояние подобно адской муке. Перепоручение же себя единому Господу, занавесью десницы могущества которого являются причины, принимаемые заблудшими за богов, подобно райскому блаженству.